братан, корешок, корефан. О, что у тебя тут есть? Классно. Вообще. Сейчас я. О, спасибо. Выручай. К слуху и вас уважно. Я тебя тоже уважаю. Значит, такая история. Я Сергей Круглик. Витаю. Не, не Виталик, Серега. Доброго дня, Сергею. О, это я понял. И тебе не хворать тоже, значит. Тут такая история. Я знаменитый украинский шансонье. Я мучил. Не... Вот. Значит, ну ты слышал, наверное, мои песни. Вот эти вот кореша, кореша не помогут ни шиша. Или мусора из Кирова завалили Сиова. А, хопша наша. Извините, но не чу. Слушай, ну как так? Я же три раза с хопша Анаша выступал на дне МВД. Я же, меня же на радио Шансон каждый месяц по ночам крутят, а? А, что, но я не слушаю радио Шансон. Что, ты вообще в маршрутках не ездишь даже? Ну, не суть, короче говоря. Тут такая история, значит. Я же пою, как все нормальные украинские шансонье песни на русском. Вот. А у них там на радио появились эти жмоты. Ну, боты. Или кроты. Может быть, квоты. О, квоты, точно, квоты. А у меня сейчас выходит новый альбом. Называется «И по желтому снегу догоняла погоня». Да. Очень мощный альбомчик такой, понимаешь? Вот. И значит, чтобы его разрешили крутить на радио, нужно записать его на украинском. Украинскую. А я как сказал? Погано. Ну Не суть, короче говоря. В общем, мои украинские песни нужно перевести на наш украинский язык, короче говоря. Ну, то, то, то идите до перекладача. Наверное, вам композитор. Ну, мне же не просто нужно перевести, мне нужно еще положить, так сказать, на музыку вот текстики, вот, вот посмотри-ка. Mm -hmm. mm -hmm. mm -hmm. Слушайте, бачу, на литературу вы уже поклали. Mm. А что вам заважает покласть еще и на музыку? Ты сюда... Ты это давай не вы Ты это, не давай. Шансон он боржих не любит. Вы мы не погрожуете? Не, попереджаю. Краще размовляйте русийскую. А, бо вы э, своим попереджаю уже болю что сделали. Ну, споем. Давай. Ну, добрый, добрый, Давай. давай. Ага. Вот из первого альбома mm -hmm. сразу давай mm -hmm. вот mm -hmm. это, да? Вот это, он. Он бежал от конвоя по полям с сорняками. Вот а, сразу сп спробуем. <клыш> Ну-ка. Кто сбежит по Руси по пшеничному полю? <клыш> Погоді, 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 родной. Розумієте, в Україні нема полів, де щось не росте. Якщо вам не подобається пшениця, ну хай буде рапс. Чи соя, але так, щоб бур'янин. Да при чем тут бурины? Где конвой? Конвой куда дел? Разумеется, в Украине тюрьмы с подвышенным комфортом. <реш> Я вам даже проработаю текст так, что ваш герой бег не из тюрьмы, а навпаки, в тюрьму. <реш> <реш> И в руке держал сертификат в СИЗО. Раз так модно. Сертификат у СИЗО? Угу. Знаешь, куда мне его братва засунет после этого пения? Сдогадываюсь. Давай, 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 давай. Второй давай. куплет давай. Там, где мать его ждет, угу. где репейник цветет. Ага, добрый, добрый. Поспешал винт до мамы, где калина росте меж хатами. Какая нахрен калина? Ты откуда взял ее? Красиво. Вы бачили грона калины? Это калина у нас с тобой над могилой будет расти, когда мы это споем. И две ромашки. <реклама> Ты можешь переводить нормально? Я не понимаю. Просто переводить. Я намагаюсь не просто робити переклад, а так, чтобы вас разумели украинцы. Давай нормальную пацанскую попробуем. <реклама> пацанскую давай, давай по Московскому проспекту добегу я до Советской, там рукой подать до Ленина. А прогуляюсь по Дзержинской и к Скотовскому Курицкой и дойду я до Есенина. Тарара. Нет, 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 я такой вариант. На проспект Пиду Бандеры, через парк пенсионеров, там же трохи и Франка. По Шухерича пройдуся, На Шевченко развернусь, И пиду по я. Ты что там напридумывала? Ты можешь просто переводить? Вот просто переводить и все. Mm -hmm. Mm -hmm. Вот простую песню mm -hmm. да. Mm -hmm. Я всегда был за колючкой, За колючей, за колючкой, За колючкой всегда был. Mm -hmm. Я, перепрошу, а, -а колючка... Знов рослина якась. Не, это проволок. Колючая такая, над тюрягой. А, ну давай, давай. Я завжди був, за дротом, задоротом, завжди був, задротом, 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 задротом. охренел, что ли? Это наступна песня? Все последняя песня будет? Если я все такое спою. Ну, это Це... прямой переклад, как вы просили. Mm. Слушай, это... заканчиваясь с прямым перекладом. Не-не-не, ну, попробуем все. Давай вот эту вот, давай вот эту вот нормальную давай. Ой. я обещал, что только раз пойду на дело, пойду на дело только раз. Эх, раз, да еще раз пойду на дело только раз я. Я обещав, что только раз иду на справу, иду на справу, только раз! Я пиду раз, я пиду раз, я пиду раз! Я пиду раз! Я пиду раз! Вы, Вы что работаете? Такой песни мне в шансоне делать нечего. Слушай, может, ты можешь хотя бы вот название песен переводить, а? Вот смотри, вот это вот. Эй-мент поймал меня и сделал свое дело грязное. Можешь? Ну-ка, как бы. Эй-мент. Нормально, хорошо. Спив малма. Да. И все, хватит. А то ты сейчас что-нибудь опять. Ну, давай. Давай, попробуем, чистый такой. Наш родной. на ствол. Граблями на нары погоняю. Аж конка штырит, как муфлон, И следак меня шпиняет. Чё сидишь ты? Ну, переводи как-то, я не знаю. За ганок Газа гуляє в мештах <тит> под хмарами, когут хляє. <плев> Это что за художественная самодеятельность? <тит> чё, а... Я ничего не понял совсем. А, а вы думаете, я что щ... з... зрозумів з... з вашего шпиняя? Это Ц... не в м... перекладе справа. Это уже м... Философская прерва. Ну <с dub> Ладно, давай вернемся к лирике. А давай нормальный. Толян, родным теперь ты стал мне здесь, братан. И не скучай. Сидеть осталось сколько дней, ты подсчитай. Толян. Я провожу вас слово в слово. И ничего даже не придумывай. Толян, знаешь, что такое-то? В Таляну, ну? ти рідним мені став, братом і не сумуй залишилось сидіти, скільки днів ти підрахуй, ти підрахуй Талян, ти підрахуй талян, Талян. Ти що с ума що йшов? підрахуєм назвати. Ты знаешь, кто это, Толян? Это не ну, я, наконец. это переклад слово в слово. Вы Все... просили. Все, заканчиваемся слово в слово. Давай художественный перевод. Я так и пропоновал вам. Давай это аналоги искать, давай, давай, вот эту хотя бы, давай. И по белому снегу, как серая стая, зыка уходили. Под свист вертухаев. Ворова, петхоплю, И по белому полю Ночу сгая вовкив. До дому, до хаты Поспешав коллектив. Странно, конечно, у тебя все как-то... Вроде тематика та же, а смысл ты весь переменил как-то. Розумієте, українська мова не передбачає агресії? Стрімно. Так ми за день не управимося з тобою. Мені здається, просто що самі теми вони відірвані від української реальності, А вони нікого не зацікавлять. Ха, так ти зацікавлюй! Вот это вот давай, вот Номера облатные, пацаны крутые, На руках часы у них, сука, золотые. А опача да опача, а бабки-то откуда? А опача да опача, а бабки от верблюда. О, это хорошая песня. Так, про депутатов нас любят. Да? Так, ну я а, пропоную вот такой приспев. Опача, опача, Звитки ля монеты. Опача, опача, А вон из бюджету. А! А! Добрый, добрый. А бюджет это типа общак? В Украине, на жаль, так. Ну, хоть что-то по-человечески. Слушай, а может вообще ты мне подскажешь, как сделать так, чтобы все мои песни прям цепляли нашего украинского слушателя? Ну, а я вас... Э... Щось лирично если лично сейчас душу вырву просто полковник устала глаза пустил он знал кто на зоне посылку открыл от матери сыну не вернулся ответ а он письма читал и хранил свой секрет вот все знаете. слуха ты а продолжение Затримка на тиждень, не може надава. два. батьки, від синочка листа. Чому не приходить до них листоноша? Секрету нема тут, це ж у Карпошта. Красиво! Так ты пойми, мне ж нужно про воров. Про бандитов, про зеков. А, про крадив. Ну, может так. Ну-ка. По етапу поїзд мчиться, в ньому їде керівництво, керівництво Укрзалізниці. Yes. <кхи> От така тепер реальність. Злодеям не траховатись, бо від всього можна відкупитись. А супер! Oh. Срок мотать за з хати. Єдім з кумом по етапу. По Сибірі там, де нет дорог. Mm -hmm. А ветер дует прямо в харю, и мороз уже запарил. Будь ты проклят, сука, прокурор. Из Херсона в Запорожье нас везут в бездорожью. Гупают колеса и мотор. Да! На машине не доедем, далек с кумом пешки пойдем. Шлях бы тебе трафив, автодор. Ну, <звы> гарно. Автодоры – это такая крутая банда, да, ОС? Самая крутая в Украине. О. Круто. Вот Слушай, а ты говорил, не получится, а? Вот ведь, посмотри. Ну, Беру тебя в дело, короче. Добрый. Уж мы этот шоу-бизнес перевернем. Mm -hmm. Ну-ка, вот это сможешь? Чики-пуки, ноги в руки, не умрем в тюрьме от скуки. А тут я сразу а, а, аналог. Только... Ну Чики-пуки. сразу, Ой, лузи, калина, ой, лузи, калина, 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 чубарики, чипчики, калина. Вот сейчас ты прям что-то все испортил сразу. Какие чубарики, чубарики? Ты еще смешариков в шансон притащил. А, ну, это народная творчество. Украинцы, они же спевают... По душею. А, ось послухайте, рідна мати моя, ти ночей не доспала, ти ватила мене у поля, вкрай села і в дорогу далеку ти мене. На зорі проводжала, і рушник вишиваний, на щастя, на долю дала, і в дорогу далеку ти мене, на зорі проводжала, і мусарня мене, в край села в автозак прийняла. О! А тепер зараз всім разом поїхали і в дорогу далеку, і мене на зорі провожала, і рушні вишани, на щастя, дорогу дала.